Дуже цікаво зрозуміти, як поводяться ж місцеві ополченці. Я просто, наприклад, спілкувався а, там в слов'янську з місцевими силовиками, які кажуть, що за їхніми ну Везбу, наприклад, кажуть, за що за їхніми оцінками, а десь близько половини ось навербованих ополченців, так званих, лишилися просто в місті після того, як українські військові прийшли. Тобто вони Абсолютно. продягли свій нормальний одяг, пішли до себе додому, да, себе них... як люди. Ну я думаю, що зараз якраз українська власть важна епілірувати. к этим товарищам, которые, во-первых, не совершили достаточно серьезных преступлений, и которые, ну, видя эту ситуацию, они уже понимают, что воевать дальше не имеет смысла, дать им понять, что их там не ожидает расстрел на месте, разделка на органы и так далее, как их пугают. На самом деле, действительно, сейчас масса из местных жителей боевиков, они уже понимают, что воевать дальше большого смысла не имеет. И, конечно, рассчитывать на их какое-то серьезное сопротивление, что они там будут сражаться до последней капли крови, не приходится. Тут как раз мы видим со стороны так сказать, командования террористов, что они принимают самые жесткие меры для того, чтобы какое-то подобие дисциплины поддерживать. То есть это идет речь и о наказаниях, вплоть до расстрела. Ну, я думаю, что эти меры – это уже просто признаки агонии.